Дорогие друзья, через больницу Мечникова после 9 мая прошло 80 тяжело раненых больных, которым оказалась помощь в полном объеме. Одного тяжело раненого бойца, к сожалению, спасти не удалось. Хочу отметить, что ранения, которые нам доставляют последние несколько дней, они очень сложные. Это непростые пулевые ранения, с которыми справлялись раньше хирурги и травматологи. Это серьезные поражения кожи, тканей и костей, которые по сути шьют специалисты разных специальностей. Хочу сказать всем спасибо потому что благодаря вам, дорогие коллеги, благодаря Днепропетровцам нам удается их спасать. Хочу сказать спасибо администрации, потому что они наладили сегодня такой ритм работы, который позволяет написать список по медикаментам и по всем необходимым, и через час уже это все получить. Раньше этого, к сожалению, не было. Вот именно это позволяет спасать таких тяжелых-тяжелых больных, которых до с тех пор больница Мечникова не видела, и дай бушек не видела больше. 27 человек за пятницу, субботу, воскресенье получили помощь в больнице Мечникова. Могу сказать по последнему больному, чтобы вы понимали тяжесть состояния, которое не является в нас самым сложным. Раненый Павел, у него диагноз – политравма. Огнестрельное ранение головы с контузионным очагом правой теменной тем, области. Раны теменной области справа. Множественные народные тела головы, лица, шеи. проникающие ранение грудной клетки справа. Ограниченные пневмоторок справа малых размеров. пневмо Контузия легкого справа. Металлический осколок верхней доли правого легкого 2 на 2 см э, дренированный. Плевранные полости справа. Ранение плечевого сплетения. Осколочное ранение правого лучезапястного сустава. Множественные ссадины мягких тканей. Травматическое размножение глазного яблока. Ожоги лица второй степени. Это один. Ну, мы не знаем. Понимаете, вот у нас тоже дискуссия, мы пришли военные, град это, или установки скандали. Мы не знаем, что это такое, потому что те ранения, которые мы видели раньше, они отличаются. Это тяжелое поражение, я уже об этом на фейсбуке писал, что такое ощущение, что, знаете, вот видели разбитое стекло в машине, вот примерно такое же ранение на теле. Ну, дело в том, что мы впервые, мы если скажем в начале вот этих действий там аТО проведения, мы первое время к нам поступали больные с пулевыми ранениями, вот. То сейчас это применяется, так скажем, оружие уже массового поражения. Это миновзрывная травма, множество практически множество этих осколков, которые поражают, значит все конечности туловища, потом второй фактор это термический, потому что поступает много ожогов разной степени тяжести и э, надо отметить, что здесь массивное повреждение, понимаете, это не одна конечность, это все конечности, причем это все, ну грубо, ну так скажем, банально, но это решето. Это торпидная стадия шока, когда они все молчаливые, ни на что не реагируют, вот это по тем далеким нашим, скажем, военным канонам, которые мы только когда-то читали в учебниках и правил там военно-полевой хирургии, вот это мы впервые столкнулись с этим и пришлось вот уже, так скажем, сталкиваться с такой тяжеленной военной травмой. Ну, ни один из них не мог сказать свою фамилию. Да, это очень сложно. И самое вот то, что мы с Иваном Ивановичем отметили, с Юрием Юрьевичем мы были, по сути, первые, это такой, знаете, легкий стон и запах гари. Знаете, вот, угу. я не знаю, запах войны.